Я хочу сказать одну вещь. Хочу сказать, что я в Таиланде. Мы благополучно добрались, пройдя все трудности. И вот сейчас находимся на острове Пхукет. Дальнейшие свои впечатления о Таиланде я вам обязательно расскажу. Из прошлого видео вы узнали, что у нас были небольшие трудности при перелете из Индии в Таиланд. Но, к счастью, все они остались в Индии. Мы сделали одну пересадку во Вьетнаме и оказались на Пхукете. Затем нам предстояло пройти таможенный контроль, его мы прошли без всяких проблем. Никаких справок о вакцинации, ПЦР-тестов и даже денег за визу нам не понадобилось. Таиланд сразу же удивил уровнем сервиса и чистотой. Мы подключили сим-карту прямо в аэропорту с безлимитным интернетом за 400 бат и сделали все за 2 минуты. В Индии, к примеру, делали за 40 минут. Затем мы заказали такси и доехали до нашего отеля всего за 300 бат. Затем мы с Серегой отправились на гору обезьян. Обезьяны здесь совершенно не боятся людей и не упускают возможности что-нибудь отобрать. Поэтому, если вы берете с собой телефоны, деньги или еду, держите их при себе. И причем очень крепко. Вот такие вот обезьяны наглые в Таиланде. Серега пошел забирать бананы. Купили 4 банана, она все отобрала. Тут так. Серега, а? Я никогда прежде не видел обезьян вне клетки или экрана телевизора. В общем, они оказались милыми созданиями. Зашел сегодня утром в кофейню попить кофе и вот случайно повернул шею влево, защемило шею, решил повернуть. И тут раз, и опять одна. Сатива, индика и все в этом духе. Прямо в кофейне. Вот так вот делаются дела на острове Пхукет, Таиланде. В общем, сейчас пришли в магазин с травой. С недавнего времени в Таиланде полностью легализовали марихуану. То есть можно прийти в такое вот заведение и покурить здесь траву. Тебе сразу же приносят разные сорта. Сегодня я решил попробовать сативу. Я уже пробовал ее много раз в Америке, но теперь решил попробовать ее в Таиланде. Ребята сейчас для меня приготовят. Bro, can you make it one puff? One count GLA 50 baht. Yes, yes. You want me pay right now? Yeah. Okay. То есть нужно заплатить сразу. Стоит это удовольствие 50 бат. 50 бат. Приготовили вот такой вот бонг. Сюда засыпается вот такая вот трава. Видно? Вот такая вот трава. Сатива. И сейчас мы будем тестировать. Поехали. Хи-хи-ха-ха. Дыхай, дыхай, дыхай. Вот он. Ого, ты прям дракон, Серега. Ни я, ни даже Серега не ожидали, что трава окажется настолько крепкой. Настолько крепкой, что я не смог передать свои впечатления на камеру. Она точно крепче, чем трава в Индии. Примерно такая же, как в США. Данная вставка была сделана исключительно в ознакомительно-исследовательских целях. Никому не рекомендую злоупотреблять марихуаной. Таиланд мне очень напомнил Америку. Здесь хорошие широкие дороги, люди ездят на больших машинах и совсем не ходят пешком. Здесь есть много частного сектора, ну и, конечно же, магазин с продуктами 7-Eleven, который здесь на каждом шагу. Несмотря на то, что во всем мире маски уже давно не носят, в Таиланде подавляющая часть населения продолжает следовать ковидным ограничениям. Названия продуктов здесь в основном на тайском языке, даже не на английском.
И только в пляжной зоне начинают появляться знакомые нам иероглифы. Приехали на пляж Ката. По отзывам, один из самых лучших на Пхукете. За время нашего пребывания здесь мы уже успели посетить Патонг, пляж Патонг, который является самым центральным. И вот сейчас приехали на Кату. Серега, кстати говоря, уже был до этого в Таиланде, но он был на Паттайе. Ой, У него есть чем сравнивать. не ездите, не купайтесь в Паттайе. Все сливы, канализации ведут в ихнее море. Только на остров. Либо куда-то далеко отъезжать от Паттайи. Ну, то есть Пхукет в целом лучше, чем Паттайя, тебе больше нравится? Намного. Намного. Вообще несравнимо. Вода очень теплая, гораздо теплее, чем на Гоа. Намного чище. Когда туда отходишь, метров на 20, на 30, она вообще прозрачная. Единственное, что нету там кораллов ярких, рыбок нету. Но вода очень чистая. Так что и очень теплая. Выходишь аж прохладно, как будто в молоке в теплом купался. Вода действительно очень и очень теплая. Совершенно нет волн. Вообще, пока я здесь не видел пляжей, где можно заняться серфингом. В основном здесь вот такие вот спокойные пляжи. Нет никаких ракушек, камней. Дно полностью песчаное. В общем, очень комфортный здесь океан. Серег, ну вот твое мнение, чем отличается Пхукет от Гоа? Пляжи Пхукета от Гоа? Что больше всего в глаза бросается? Здесь вода теплее, чище. Здесь нету надоедливых этих купи-продай. Здесь солнышко греет лучше, нету облачности. Вообще всем лучше. Здесь даже бананы есть, как в Сочи. В Гоа бананов нет, по крайней мере вот таких. А мне кажется, люди здесь отличаются очень сильно. Здесь прям вот видно, что туристы такие вот, как в Сочи или в Турции где-то. А в Гоа именно такие все разукрашенные, в серьгах. Ну разные такие прям вот, как на маскараде на каком-то. Их же как-то называют неформалы или как-то еще. Ну вот да, я понял тебя, да, неформалы. Там прям много таких. А здесь обычные, ничем не приметные люди. Там на тебя, вот, как мне показалось, все на тебя смотрят, там улыбаются, как-то более приветливая такая обстановка. А здесь как будто никто никого не замечает. А здесь как будто никто никого не замечает, да. Здесь все сами по себе. В принципе, все более-менее состоятельные люди, как мне видится здесь, с деньгами. Молодых вот людей здесь вообще не наблюдаю практически. Все в основном взрослые. Есть, но мало. Есть, но мало, да. Вот, кстати, мы с Серегой сделали большую ошибку. Мы поселились, ну, примерно в центре Пхукета. То есть до пляжа нам ехать полчаса. Поселились мы туда, потому что, ну, решили сэкономить. Как бы там всего 10 долларов в сутки стоит. И решили, ну, как бы там довольно прилично, и 10 долларов в сутки. Вот, а можно было бы, в принципе, поселиться возле пляжа, при этом переплатить раза в 2, в 3. Но так или иначе у вас здесь постоянно пляж рядом, и вам не надо тратиться на такси. Вот, допустим, от нас до пляжа на такси стоит доехать 300 бат. Вот мы скидываемся пополам, 150 каждый. А если жить прямо рядом с пляжем, то у вас эти расходы как бы идут на отель. И причем это в одну сторону. Придется заплатить в 2 раза больше, чтобы еще назад уехать. Да, да. Так что вот вам совет такой, если поедете на Пхукет, то лучше переплатите, но возьмите поближе к пляжу.
Зашли сейчас в местный ресторан. Хочу показать вам цены вообще на, ну, среднестатистические цены в ресторанах. То есть от 80 примерно до 200 бат за блюдо. Вот, к примеру, самый популярный суп том-ям, да, 120-150 бат. Тут это, без мяса, без рыбы, да? Просто овощи. Вот. Я не ем ни мясо, ни рыбу, мне нельзя. Хорошо. Да. Здравствуйте, привет. А здесь этот, не острый, но спайс. Просто джайна. Потом принесу кислый еще один. Ага. Отдельно. Все хорошо. Сегодня впервые в жизни попробовал дуриан. До этого никогда не пробовал. И скажу так, что на вкус вообще ничего особенного. Вообще ничего особенного. Напоминает, да я даже не знаю, банан, наверное, какой-то не сладкий. Такой, на 30% сладкий банан. Но Серега говорит, то, что это был не тот сорт. По идее, он должен быть сильно сладкий. Очень Не знаю, но стоило мне это 200 бат за маленький кусочек. То есть какой-то дорогой прям фрукт это. И вот впервые в жизни я сегодня его попробовал. Мы сейчас пытаемся вернуться домой, в город, из Ката-Бич. В общем, пытались заказать такси и не могли найти дешевые варианты. То есть мы доехали туда за 300 бат и обратно хотели за столько же доехать. Но в итоге не то, что даже за такую цену не получается доехать, а просто нет машин. И вот сейчас мы идем по трассе вот здесь, чтобы как можно ближе подойти к дому и найти какое-то место, чтобы оттуда вызвать такси. Тяжелый путь у нас сегодня. Целый день по пляжу, купались, и сейчас вот время уже часов 8 вечера, и мы все идем и идем. Хотя планировали ехать. Самое главное, друзья, не терять оптимизма никогда. Серега, твои комментарии. И мясо не кушать. И не бухать, и не курить. И жить долго и счастливо. Все. Блин, что-то опять не то. Повторить поиск. Все, этот пропал эконом-вариант вот тут был. Уже стал недоступен. Только что был доступен. В общем, в Таиланде мы нашли только две службы такси, которые можно вызвать. Это Bolt и InDrive. То есть Яндекс.Такси, Uber и еще какие-то другие знаменитые виды такси здесь не работают. Цена Только... скачет от $280 и 670. Ой, Да. не долларов, а бат. Поэтому вот будете знать, InDrive и Bolt. Больше никаких нет. Bolt или Bolt? Как Bolt? Bolt. Коричневый. В конечном итоге мы все-таки нашли такси за 290. Дождались. Прождали, наверное, минут 30-40, не меньше. Ой, hello, friend. Чего? У тебя, скажи, цвет неправильно написан. Этот, как его, машины. Не коричневый, а серебристый. Слово «чилва», которое произнес таксист, это название ночного рынка, напротив которого мы живем. На нем можно купить, если не все, то много чего можно купить. Например, фрукты, свежие морепродукты, начиная креветками, заканчивая устрицами. Также здесь продаются суши, 10 бат за штуку, жареная курица. How much for the chicken? How much? 25 бат. Вот, друзья, обратите внимание, какие-то пчелы, личинки потолще, опять какие-то мухи, скорпионы. Но скорпионы, они самые дорогие в цене. То есть, если вот эти вот всякие тараканы, мухи, они по 10-20 бат, то скорпионы, они по 400-300. One this. One this.
Куда ты, родная? Видите, что она делает? Я думал по одной штучке. Вот такой вот пакет. Ужас, какой дождь поднялся. Хорошо, что я стою под этой крышей. Так, и следующая станция, друзья, это у нас мясо крокодила. Сейчас попробуем мясо крокодила. Короче, оно в соусе барбекю и на вкус как говядина, что ли. Только полуговядина, полукурица. Мягкое мясо. Обычное мясо, в общем, ничего особенного. Сейчас попробуем личинку. Впервые в жизни я такое ел и никогда не думал, что когда-то съем. Пробуем. Ну, я думаю, вы уже неоднократно слышали, что на вкус как семечки, так и есть. Так и есть. Это мы попробовали сейчас личинку, а это мы сейчас попробуем муху. И он не хочет, говорит. Правда, как семечки, прям один в один. Я еще одну даже съем. You want? You want? No. Good. Delicious. No? Flies. В общем, предлагаю работникам ресторана со мной разделить трапезу, никто не хочет. Но вообще, друзья, шутки в сторону. Это, конечно же, была только закуска. Сейчас я буду есть по-настоящему. Это блюдо называется жареный рис с курицей. Он всегда подается вот так вот с огурцами и с лаймом. И сбоку еще вот куриный суп. Но это как подарок, по-моему. И вот стоит это все 60 бат. Или на наши 120 рублей. Вот. Если вы хотите знать, чем я питаюсь в Таиланде в основном, то это либо рис, либо пад-тай. Это такая сладкая лапша с курицей, либо с креветками. Вот в таком вот простом, незамысловатом тайском ресторане. Здесь всегда более-менее дешево. Вот тут сзади дети, семья. И вокруг такая вот семейная простая обстановка. Серега сегодня уезжает жить на остров, покидает Пхукет. Серега, как остров называется, на который ты уезжаешь? Ванта. Ванта. Кованта. Ну, в общем, вы знаете, где его искать, если что. 30, да. Жду вас там. Сейчас ждем такси, и Серега едет на паром, или на корабль, или на катер, или на лодку. Или на бот. И потом плывет на остров. Так что, Серег, давай береги себя аккуратно. С акулами не плавай. Они вегетарианцы не едят. Конечно, жаль, что Серега уезжает. За это время я успел к нему привыкнуть, и он стал мне хорошим другом. Но я твердо верю, что любой конец приводит нас в начало новой и удивительной главы нашей жизни.